новопосаженные эрики сидят под ведрами, чтобы не замерзнуть. Вчера я подрезал дуплею, а сегодня вот такой снег пошел. Костел не видно. Почти. Тут моя розовая красавица сидит. Погодка у нас портится. Вот такой снег метет с утра. Все засыпало снегом. Тут мама чистила, но ничего не видно. Какой у нас невероятно красивый день. После вчерашней метели. Ох, какая красота. Мои клумбочки, ведра не сдуло. Эрики сидят под ведрами. Какое небо красивое, чистое. Всем привет! Вообще точек нет.